Дорогие братья и сестры, дорогая церковь, я рад сегодня вас приветствовать на всем месте. Слава нашему Господу, что мы имеем сегодня возможность еще слышать Слово Его, прославлять имя Его, ибо Он достоин славы. Наш Господь сегодня и во веки тот же. И мы знаем, и мы многие, которые уверовали, мы испытали на своей жизни, в своей жизни и знаем, что Господь есть Господь, и Он Создатель всей этой вселенной. Слава Ему за это, и Он достоин славы. И в, этот, в эти дни люди, вроде бы, как бы, с одной стороны, время как бы благополучное в некоторых странах, в некоторых неблагополучное. И люди от времен Адама все, все равно душа человеческая ищет покоя, успокоения и не может найти его, потому что люди ищут во всем в этом мире, во всем успокоении, в каких-то там материальных благах, <coughs> в каких-то других ценностях, они ищут успокоения, но они не могут найти. Почему? Потому что все рушится, все невечно на этой земле. Когда Адам согрешил, все на этой земле стало невечное, а временное, и оно рушится. На что бы человек не надеялся, все равно оно проходит, проходит ценность какой-то валюты, какого-то металла, какого-то еще, чего-то царства, каких-то людей, какие-то люди восстают великие, и все равно приходит время, и они тоже проходят как цвет на траве, и исчезают, и через некоторое время про них забывают. Но человек все равно не может найти никакого успокоения и спокойствия для своей души. Потому что душа человеческая, Господь создал ее вечной, и она стремится к вечному успокоению. И не может найти в этом земном никакого успокоения. И когда мы читаем Псалом 61, Здесь написаны такие слова. <clears throat> Псалом Давида. Только в Боге успокаивается душа моя, от Него спасение мое, только Он, твердыня моя, спасение Мое, убежище мое, не поколеблюсь более, доколе вы будете налегать на человека, вы будете незринуты, все вы как пошатнувшаяся стена, как ограда пошатнувшаяся. Они задумали свергнуть его с высоты, прибегли к лжи, устами благословляют, а в сердце своем клянут. Только в Боге успокаивайся, душа моя, ибо на Него надежда моя. Только Он твердыня моя, и спасение мое, убежище мое не поколеблюсь. В Боге спасение мое и слава моя, крепость силы моей и упование мое в Боге». Народ, надейтесь на Него во всякое время, изливайте пред Ним сердце ваше, Бог нам прибежище. Сыны человеческие только суета, сыны мужей ложь, если положить их на весы, все они вместе легче пустоты. Не надейтесь на грабительство, не с хищением, когда богатство умножается, не прилагайте к Нему сердца. Однажды сказал Бог, и дважды слышал я это, что сила у Бога. И у тебя, Господи, милость, ибо ты воздаешь каждому по делам его. Аминь. Аминь. Здесь мы видим с первых стихов, что Давид говорит, что только в Боге успокаивается душа моя. Почему же он так сказал? Потому что он с раннего детства надеялся на Господа, и, наверное, как-то в детстве он ну, были какие-то люди, на которых он как бы надеялся. Э, каким-то были авторитетом для него. Но когда пришли какие-то испытания в жизни, и эти люди изменили, поступили неправильно, предали его какие-то надежды, и некому было бежать в его ситуации, то он понял, что только Господь ему может помочь. И Он звал к Господу. И Господь его спасал на этом промежутке времени его, когда он зывал, полагался полностью на Господа. Господь помогал ему выживать во всех его тех ситуациях, которые приходили, приходилось ему пережить в его жизни. И когда прошел определенный отрезок времени и, может быть, что-то успокоилось, здесь вот в семнадцатом псалме мы так читаем, что начальнику хора, раба Господня Давида, который произнес слова песни сей к Господу, когда Господь избавил его от рук всех врагов его и от руки Саула. И он сказал, «Возлюблю тебя, Господи, крепость моя». «Господь, твердыня моя и прибежище мое, избавитель мой, Бог мой, скала моя, на него я уповаю, щит мой, рог спасения моего и убежище мое, призову достопоклоняемого Господа и от врагов моих спасусь». Здесь мы видим уверенные его слова в Господе. Почему? Потому что он на своей жизни испытал, что какие бы ни были ситуации, какие бы люди не предавали его, какие бы люди вроде бы хорошие, правильные, в какой-то момент в жизни поступали неправильно, то Господь всегда праведен. Господь всегда поступает правильно и никаких слов своих не изменяет, если Он сказал, что будет так и все будет так. И он убедился на своей в своей жизни, на своих ситуациях, что только в Господе успокаивается душа, только на него можно положиться, и Он направит тех людей нужных, и Он поможет и направит те все ситуации в твою пользу, потому что ты положился на Господа, и Он это познал. И когда мы просмотрим, когда мы читаем книгу Библию, Сначала, то мы видим, когда первый, когда первый царь Саул э, пришел на престол, то Господь его благословлял. Почему? Потому что он полагался на Господа. И до определенного времени Господь его благословлял. И помогал ему во всех делах его. Но когда он перестал слушаться Господа, когда он начал надеяться на все, что угодно, на каких-то людей, на свое богатство, на свою а на свой авторитет, он потерял все. И мы видим, какое плачевное состояние, до какого плачевного состояния он дошел. Он боялся людей. Он, он забыл, что, так как говорится здесь, что люди не ничто, если не, без Бога люди ничто. Он забыл про это. Он думал, что если вот так сделать, вот так обмануть, то он, он, ну, он победит но у него ничего не получалось, потому что Господь не давал ему этой силы, не давал ему никакой уверенности. Только иногда в те моменты, когда Давид пел и играл, то у него немного душа успокаивалась. Почему? Потому что в этом пении присутствовал Господь. А когда только дьявол его посещал, он был неспокоен. И, на, и мы видим, что Давид здесь, когда он полностью полагал на Господа, то он мог сказать, что Господь успокаивает его. Потому что он познал, что Господь тверд, твердыня. Потому что все, уповающие на Господа, не постыдятся никогда. Какие бы призраки не восставали перед глазами страшные какие бы мы видим на протяжении всей Библии, когда говорится об израильском народе, когда народ полагался на Господа, уповал на Господа, то Господь посылал успокоение, когда приходили всякие враги, неисчислимые войска эти, на маленький этот народ, то сердце их не трепетало. Но когда они полагались на Господа, то Господь посылал успокоение, они побеждали эти большие народы, Господь побеждал. Они только радовались, что они положились на Господа, не на свою силу, не на свою мудрость, не на хитрость, ни на что, ни на какое золото, которое они предлагали иногда каким-то другим царям, то оно не помогало все равно, но только Господь им помогал. И многие люди, которые полагались на Господа в те времена, как Даниил, он тоже полагался на Господа и был спокоен, когда его бросали в львиный ров. Когда этих братьев тоже бросали в огонь, они тоже были спокойны, потому что там присутствовал с ними Господь в этом огне и помог им пережить эти все огненные испытания в их жизни. И они имели успокоение от Господа, Слава нашему Господу, что мы имеем тоже успокоение в Нем, в Иисусе Христе. Через определенное время пришел Иисус Христос Господь, подарил спасение там на кресте и показал, что нам нужно надеяться на Господа, потому что в Нем успокоение. И когда мы читаем Новый Завет, эту книгу жизни, продолжаем читать, все дела Иисуса Христа на этой земле мы видим сколько людей нашло успокоение в его, у ног его. Какие разнообразные люди, и бесноватые, и одержимые, и больные много лет могли найти, только смогли найти успокоение. Они искали успокоение у врачей, и истрачивали все свое имение, но не получали. Но когда приближались к Господу, то они получали это успокоение и исцеление. И самое главное, что они получали успокоение и исцеление души. Это самое главное, потому что плоть наша, она, она все равно временна на этой земле. Конечно, хорошо, когда не страдает и плоть. Это хорошо, и слава Господу, кто имеет такую привилегию. Но когда даже страдает плоть, и когда тяжело, кажется, то все равно упование и успокоение в Господе. Почему? Потому что все равно на этой земле определенное время проживя, даже если было трудно, тяжело и что-то болело, то все равно человек успокоится там с Господом, если он будет уповать и пронесет это упование и, и надежду через всю жизнь. И Господь благословит его. И мы читаем в Иеремии, почему здесь псалмопевец сказал, что сыны человеческие только суета, сыны мужей ложь, если положить их на весы, все они вместе легче пустоты. Здесь написано такое слово. 17 глава, 9 стих. «Лукаво сердце человеческое, более всего, и крайне испорчено, кто узнает его? Я, Господь, проникаю в сердце, испытаю внутренности, чтобы воздать каждому по пути его и по плодам дел его». Здесь слово Божье говорит, почему дает ответ, почему ну, ну, тяжело надеяться на человека, потому что оно лукаво, оно всегда ищет там, где видимое, где видимое, где, где лучше, где хорошее. Иногда в, это, в этом поиске оно забывает о том, что вечное и то, что постоянное и выбирает то, что вроде бы казалось бы лучшее, то, что вроде бы сейчас помогло ему или помогает. Но после оно не помогает ему, а приводит его еще в большее искание. И это искание не прекращается. Поэтому здесь и написано, что не надейтесь ни на что в этом мире, но полагайтесь только на Господа. И вы получите свое успокоение, свою надежду даже если придут какие-то бури, какие-то трудности в нашей жизни, и когда мы все равно будем надеяться на Господа, то Господь поможет нам. Он поможет нам делать те дела, те дела, которые нас приведут к вечной чизни. Конечно, приводит Господь, но мы, когда познаем Его, то мы являемся его детем, его отображением. И тогда все у нас гармонирует. Поэтому, дорогие братья и сестры, давайте искать успокоение нашей души ни в чем другом, только в Господе. И Он выведет нас из всяких наших жизненных ситуаций. Всех, эти, всех, всех людей, которые присутствуют здесь, кто будет полагаться на Господа, Господь пошлет успокоение, поможет во всем, во всех их испытаниях. И да благословит каждого Господь на этом месте. Слава нашему, нашему Господу за то, что наш, Он наше упование и успокоение в жизни нашей. Аминь. Аминь.